Кто-то сегодня на дне поплывал, не поплавал. Какой минуты, да? Я написал тебе. Когда я сначала сказал, знаете, что я не хочу ехать, потом тебе. Не, я сначала позвонил Андрюхе, говорю, классно, поедем на Фащевку. Километров 60-70 намотаем. И вообще будет кайф. Намотали 67 км. Нет, мы 60-70 гигабайтов сейчас наснимаем видео. Прям левиняка. Обстановка по кайфу. И нахуй. Чего? На что мы тут сидим? Давайте же хоть ремонт начинать делать. Не, ну не забирай у Ромки работу. Можно тут штаб-квартиру нам сделать. А ты велосипед красава занес. Все папа на звездочку летит. Да? Пусть все ржавеет. Ёперный, блядь, в натуре. И тормоза. Гнеду подвинул. Я только сейчас увидел. Знал бы, спички взял бы, костер бы развели. Да? Да, ты что, ребят. Кирпичи сейчас костер разведем. Так что, можно поджечь вон палки, валяются вон палки. Ну да. О, что, кстати. Ля, натуре, ля, что? Ля, фу. И это даже как можно сделать. Или просто, нет, дырки не надо. Не, только не. Да он просто кирпичи поставить парочку. Это будет зашквар, который мы еще не видали. Зашквар, который мы заслужили. А мясо есть? Что можно? Это тот случай, когда я не брал ничего. Руку тебе отбили. Ну что, сгоняй в магазин, купи сосисек. Ну подожди, Да. Жека, сгоняем в магазин по порядку. сейчас маска есть. Все, начинаем. Пикник на выезде, да? Сейчас. Костерчик, мяско. Все как положено. Только мяса нету. Ни сосисек, ни мяса. Ну, он мелкий. И дождь закончился. А тут бас дым такой. Пожалуйста. А тут гореть начнет. Спустя 20 минут бегаем, тушим. У тебя 20 минут, а не есть, оказывается, не говорит. А оказывается, мы здесь еще в доме. Я тоже поучаствую. Какой я вещами в жизни еще не занимался, как Киби. На заброшке. Полить костер. Ой, что ты сделал? А что там? Ну ничего, на горячую сейчас Ничего. быстро разгорится. Угу, разогрей микроволну. Андрюха приезжает домой, весь костром воняет. На улице дождь был, да? Шашлыки делали, что вы делаешь? А ведь реально можно здесь делать шашлыки во время дождя. Кстати, да, лайфхак. Тупо приезжаешь сюда, из кирпичиков мангальчик делаешь, такой, лето, дождь, а мы шашлыки. И можно включать теперь обстановка по кайфу, да? А реально мы можем тут шашлыки делать летом в дождь. Зимой.
Ну, зимой и... Потому что только, блин, А зимой шашлыки лучше дома делать. А что, кстати, может Пашке позвонить, привезет? Шашлыком? Не, ну, не знаю, сосисек Да, что-то. он на шашлыки. Ладно, не буду больше слушать. На, глянь, тоже. Это можно было на куски порубить, поэтому. Короче, все. Наносим сюда так дров. дождя нету уже, реально. Да, светло. Ну, у нас теперь есть интересная затея. А, хотел сказать, Руся, в туалет хотел. Какой дым отсюда выходит? Тут, наверное, Никак, если так делать, то он накопится до вот этой зоны, где стекло, и сверху будешь смотреть, там дыма будет. Так что это прикольно будет. Так что продолжай.